Два слова хочу сказать о знаменитом борце таком. Иван Максимович Піддубний родился в Красиновке. Это сейчас Черкасская область, раньше была Полтавская губерния. С молодости потрачил, потом занялся борьбой, боролся на многих турнирах, является шестикратным чемпионом мира по греко-римской борьбе. Необычайной силы боролся. Выступал в соревнованиях почти до 65 лет. Также он участвовал в соревнованиях в Екатеринославе, боролся в здании старого цирка в Озерке, одержал победу над чемпионом Александром Горковенко, черной маской, но ну, тоже украинцем, а через дня, два дня над Иваном Заикиным. Также в Днепре боролся чемпион мира, был такой Поляпс, он встретил с моего города, с Каменского, он тогда был Каменское, ныне Днепродзр... бывший Днепродзержинск, девушку и переехал жить в Каменское и поляп жил потом в Каменском. Также он посещал часто Екатеринослав, любил этот город, дружил с Дмитром Яворницким, знаменитым историком. И художник Николай Струдников нарисовал его портрет, на котором изобразил Петдубного в виде запорожского казака. Когда в Википедиях российских пишут, что это знаменитый российский и советский борец, он не российский, он сижу говорил, что я Иван Петдубный, я из Украины, я украинец. И потом, когда началась эта вся его обвиняли в 20-х годах, что он участвовал в этих в, антис, в, еврейских, в еврейских погромах, было не доказано. В 1921 году, 23-м, он уехал в США, гастролировал по США и лет, до 1928 года. Потом решил возвратиться в Советский Союз и был награжден орденом выступал в соревнованиях и тренировал детей. На деньги, которые он заработал в США, он купил себе красивый дом в городе Ейск. И там проживал с очередной своей женой. Жен было несколько у него. Когда началась немецкая оккупация, он остался в оккупации. Немцы его не трогали, знали, что это знаменитый борец. По одной из версий, он даже носил публично на пиджаке орден, который Орден Трудового Красного Знамени. Немцы его не трогали. Он работал в бильярдном клубе города Ейска. Когда война закончилась, его МГБ СССР обвиняли в коллаборации. Сидел на подвале в изоляторе, избивали, но потом отпустили. Выдал ему новый паспорт, в котором написали российскую форму его фамилии Поддубный он пришел в АВИР в МГБ, при МГБ СССР и попросил переписать фамилию на Пиддубный и как я читал мемуары был избит МГБистами, но ну, уже дед был старый ему там ребра сломали, у него начался отек легких и через некоторое время он после этого избиения умер иван поддубный